Александр Лукашенко недавно представил нового главу Гомельской области и выступил перед активом региона. Новым губернатором стал Иван Крупко. И, как подметил сам президент, без губернаторов невозможно управлять целой страной. Поэтому, как подметил Лукашенко, они должны быть сильными и крепкими, как кремень. Выступая перед людьми, глава Беларуси заявил, что в Гомельской области предстоит проделать много работы, ведь в последнее время регионы в упадке. Работа по восстановлению мощи области ложится как раз на новоназначенного губернатора. Лукашенко подметил, что Гомельская область особенная и нужно приложить максимум усилий для ее сохранения. Отдельно президент коснулся и темы правоохранительных органов региона. Лукашенко поручил людям в погонах оставаться верными своей стране и трудиться на ее благо, ведь это в интересах целого государства. Он отметил, что при всей получаемой поддержке регион еще не реализовал свой потенциал. Президент также недоволен отсутствием роста валового регионального продукта в течение нескольких лет. По его словам, нужно увеличить количество рабочих мест. Президент подчеркнул, что Гомельская область больше других пострадала от аварии на Чернобыльской АЭС. Тогда, в начале своего президентства, я пережил с вами момент отчаяния, вспоминает Лукашенко. Он считает, что не все последствия аварии устранены, поэтому избавиться от этой проблемы невозможно. Президент также выразил желание посетить Чернобыльский заповедник весной или летом. Он будет смотреть и в итоге делать выводы, как там работать. Эти земли и Гомельская область с тех пор изменились, многое сделано, отметил глава белорусского государства. Лукашенко ранее поручил разработать программу оздоровления территорий, пострадавших от аварии на Чернобыльской АЭС на юге республики. Президент заявил, что в ближайшие 5 лет необходимо возродить этот регион. Президент также надеется, что новый глава сделает регион процветающим. Этот человек может, если вы его поддержите, очень серьезно поможет всей стране превратить Гомельскую область в процветающую землю. Он может, он знает, как это сделать, сказал Лукашенко. Промышленность также нуждается в перезагрузке. Если регион что-то может выпускать в рамках замещающего импорта товаров, то пусть это и делает, резюмировал президент.